Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня магазин Kit Toys хочет предоставить вашему вниманию видеообзор на детский дождевик. Дождевик для девочки. Размер М, на рост 100-110 сантиметров. Очень удобный, мягкий, яркий и симпатичный. Имеются разные рисунки, также есть и для мальчиков. Можно легко одеть. Капюшон очень удобный, с резинкой, одевается легко на шапку. Рукав тоже широкий, на курточку хорошо налазит. Везде удобно, есть удобные заклепочки, которые ребенок даже сам может легко закрыть. Сам дождевик идет в чехле, слаживается в такую сумочку. Удобно брать с собой в сумку, куда-нибудь там в рюкзачок положить. Вот так вот он выглядит внутри. Блестящий, с этой стороны более матовый, с ярким рисунком, с манжетом. Также на спинке имеется рисунок, такой же яркий, с принцессой из мультика. Всем спасибо за внимание. Заходите на наш канал Kit Toy Channels.